Да, что их надо было... Чтобы вы могли посмотреть их по отдельности и увидеть, что это, насколько это, это разные вот авторы, насколько в разных жанрах и техниках они работают. Чтобы оценить это все с профессиональной точки зрения, мы пригласили и любезно согласился Вассало Себезнудович Машинский. Председатель Херсонского организации Национального Союза фотохудожника Украины АФИА, и, э, А. и преподаватель фотоискусства, э, чтобы он э, сказал несколько слов. О Пожалуйста. Уже? Да. Ну что хотелось бы сказать опять, что невероятно приятно у вас быть здесь. И мы всегда рассчитываем на пополнение нашей Организации Союза Фотохудожников вашими э, успешными клубными художниками. Поэтому мне сегодня больше сподручно говорить вот о том, что я увидел у Наташи. У нас такой порядок приема в Союз Фотохудожников. Сначала принимаются кандидаты и в течение года человек должен показать себе, какой он будет художник. Вот начался показ, обязательно персональная выставка, участие в выставках других, выставках, которые предлагаются, приходят зарубежные какие-то адреса, выставки, которые устраиваются в Украине. Вот такие штуки нужно показать, как вас принимают на более художественной фотографии. И... А потом через год уже, так сказать, будет голосование, будет голосование и нашей организации, и э, голосование представителей других организаций, то есть всей Украины, представители от всей Украины будут смотреть и оценивать фотографии. В электронном варианте, потом приемлек и -то. То есть многорядный такой прием, чтобы все-таки э, поступали достойно. Ну, э, приятно было, нечего, я уже высказал свои, так сказать, свой поклон Наташи, потому что фото, э, выставка эта произвела на меня э, очень приятные и очень радостные впечатления. Это самое главное я немножечко устал от того, что выставки бывают мрачноватые, выставки бывают, у нас все больше увлекаемся какой-то, так сказать, вот, немножко другой, потому что искусство должно нести какую-то радость, какое-то ощущение радости, пропущенной через себя, через автора. Нужны элементарные вещи какие-то смотреть, один смотрит, а другой видит. Вот мне кажется, что Наташа видит и те работы, что здесь висят, с этими очень почти стопроцентными попаданиями названий, зачастую 100, зачастую чуть меньше, зачастую где-то там может быть и больше 100%, то есть отлично она чувствует материал, в котором она работает, и она может заразить нас и донести, я сейчас пойду, буду искать утюги, буду все, понимаете, буду пытаться что-то делать. После выставки такой всегда хочется работать, хочется что-то делать, а не просто, знаете, как бывает, у нас хандра наступает, и мы бросаем и не занимаемся, и не снимаем, ждем, что когда к нам с ней зайдет настроение. Вот. Настроение, эта выставка дает. Это очень важно, потому что если человек способен создавать настроение, которое захватывает всех, он действительно художник. Вот. Тут я не делаю открытия Америки, вы художник. И поэтому невероятно приятно все это видеть. А говорят, что нужны там большие размеры и что подобного. Была бы работа, ее можно в любом размере смотреть. Я когда смотрю, у меня не возникало состояние, когда что вот больше что-то сделать, там, понимаете, стекла вымыть туда, когда мы иногда обсуждаем работу. Когда есть вот, вот это вот состояние, так сказать, внутреннее, которое нас заводит, мы грубо говоря, клюем на то, что нам показывают по найти, потом начинаем разбирать, почему и как, и где, вот это и есть творчество. И есть творчество. Вот это вот чуть-чуть, которое заложено в творчестве и просто в ремесле, оно здесь в превосходной степени проходит это расстояние. Значит, я, честно говоря, не успел посмотреть Думаю, если только сейчас это посмотрю и выскажу свои часы, потому что я сразу бросился сюда и успел только посмотреть. Наверное, они стоят друг друга, я так думаю, потому что иначе организаторы не строили совместный вернисаж. Но когда я ее посмотрю, если кто-то захочет, я скажу свое мнение. А пока что вот я выражаю радость о том, что я увидел, и что наша организация, я думаю, приобретет в конце концов твердого, члена Национального союза фотографов. Поздравляю вас еще раз. Спасибо. Спасибо вам, Василий Владимирович. Мы все-таки будем ждать от вас что, и рецензии. Да, да, вы сами может, что-то сказать, кто-то еще скажет что-то. Да. Я не успел. Я... Да. А теперь традиционно мы представляем слово авторам, которые, как будто сговорившись, представили здесь сразу двух поколений, с двух поколениях сказать о случившемся а любое случающееся ну я думаю большей часть приятно особенно если это выставка если это какой-то небольшой итог который был вчера он случился сегодня и будет продолжаться завтра так вот коротенько большое спасибо всем пришедшим вот. приглашаю еще раз посмотреть Подойти, выразить свое. Может быть да, может быть нет. Я готова к себе. Спасибо. Я бы хотел обратить внимание, что на этот раз два автора представляют два основных направления фотографии. С одной стороны, арт, искусство, а с другой стороны лайф, жизнь, репортаж. Поэтому, по большому счету, их очень сложно сравнивать потому что сложно и интересно одно, сложно и интересно другое, но авторы работают, каждый на своем поле. Слово, слово э, э, Денису Максиму. Ну, я особо не готовился к речи какой-то определенной. В принципе, все, что я хотел сказать, я все показал на выставке. Я думаю, что вы сами все поймете, все увидите. Спасибо, что пришли. <плодисменты> <плодисменты> э, ну что ж, уважаемые гости... Знакомство, общение продолжается, даже там за чашечкой чая или кофе. Предлагаем продолжить знакомство.

Не <свес> знаю. Это карамель. Ты сейчас не любишь, а сейчас <свес> есть. Это У тебя тут конец. Это пусть будет... Да, нет. За каталог я платил. Каталог должен быть прислать. Обязательно. Теперь каталог электронный или, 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 такой, на эту часть. Это я направлял Ивана Фанковского по природе. Если его оплатил, то он не хочет. Я оплатил, да. Угу. Однозначно, я оплатил. Ну, это удачный человек. Отпечатать.

и как они расположатся, так и так. И. Где моя модель? На, на, на Ты слышала? Модель, Мы перефотографируем. корзину с яблоками. И они а покатились вперед, Они покатились впереди. Смотри, как маленькая. Да, маленькая. Да, так маленькая Аня. корзина Но стоит, да? Нет, хорошо. ее можно там и оставить, и она должна стоять коренькая. там где-то, там чуть-чуть.

что ты снимаешься с этой стороны. Я еще просто не что Что-то пишет, пишет в Я рада, что Тут что-то не было... Валялось зимой. Летом я бросилась по магазинам везде найти тыкву. А тыков летом. Продажи нет. Поэтому я исходила из того, А мне надо было срочно снять летом тыкву. Вот это лежало. Просто... Что, Это, ты знаешь, что Да ты знаешь, Георгий, не надо ждать какого-то удивления. Вот серию, как у тебя такой будет богатый размах, что он будет давать впечатление, Георгий. Сделай круг, на фасе. Сделай круг. И чтобы увидеть все минусы.